очень люблю родной край за потрясающую природу и уникальные сибирские развлечения. Например, катание на собачьих упряжках, забава, которой многие страны могут только позавидовать. С друзьями мы катаемся на лыжах, на плюшках, но вот так кататься мне еще не доводилось. Приезжая в Дивногорск, всегда наслаждаюсь прогулками по набережной, любуюсь на красивую природу. Недаром город назвали в честь гор. Они здесь действительно дивные в любое время года. А еще местные жители очень гордятся могущественной ГЭС и открывающейся панораме на Енисей. В Дивногорске живет моя тетя и близкая подруга. Мы обязательно встречаемся, когда я приезжаю сюда, и вместе гуляем по набережной. Я современный человек и слежу за своим здоровьем. Поэтому я смотрю Катину программу. Знаю, мои близкие всегда рады видеть меня в эфире Первого краевого телеканала. Люблю отдыхать в родном Дивногорске.